зовут Дмитрий, компания Люксер с И это Audi. 2 литра турбо, непосредственный впрыск, двигатель BVT. Audi A4 с 2-литровым мотором TFSI. Прошу, подкапотка. Здесь у нас газобол на брудном Специальный комплект для непосредственного впрыска. Подкапотная часть смонтирована с высочайшей точностью и максимальным качеством от компании «Гипсовые сказки». Все уложено на штатные места, все надежно закреплено металлическими элементами. То есть максимально, насколько это возможно, крепко и качественно и правильно. Согласно мануалу завода, по монтажу без обломов не Это нам даст стабильную работу автомобиля на газе, правильную работу на газе, а также максимальную экономию. Экономия на этом автомобиле составит 135 гривен на 100 км пробега с использованием газопорное оборудование. То есть за 100 тысяч вы сэкономите 135 тысяч гривен. Это серьезная такая, мотивация для того, чтобы поставить законное оборудование. Итак, подкапотка завода, заводи, БВТ двигатель Audi 2.0 турбо непосредственно впрыск и перемещаемся мы в багажник. Общий план мы посмотрели, все красиво. Идем в багажник. в багажнике у нас по желанию клиента вот такая интересная компоновка. То есть баллон небольшой, 35 литров, но зато багажник как бы весь полностью доступен, то есть у нас доступна его запаска. И вот в этой зоне находится обслуживание топливного насоса и замена фильтра. То есть у нас там тоже все доступно. Вот, если мы То есть мы ну, вынимаем преднасос, оттуда и дупленный фильтр. Без вопроса, То есть для такого все абсолютно не мешает. При наличии э, количества заправок у нас как бы э, в регионе, то есть это каждый э, там, километр есть газовая заправка, нет проблем заправить баллончик и кататься. При этом полностью обслуживаем нормально весь автомобиль. Заправочное устройство на этом автомобиле скомпоновано под бампером, под европистолет, удобно заправлять. Пистолет заправил и поехал никаких переходников, ничего не надо, никаких запахов, все очень хорошо и классно. Теперь проедемся на машине по, по дороге, посмотрим, как она себя ведет именно на дороге на газе. Ага. Итак, э мы едем на автомобиле по дороге. Это Audi 2.0 Turbo, непосредственный впрыск, двигатель BVT, оборудование завали. Мы уже на газе. То есть в, в обычных легких режимах машина ведет себя очень хорошо. Вот, то есть Едем спокойно, абсолютно никакого напряга. Абсолютно адекватно. Мы не ощущаем никакого дискомфорта. То есть коробочка отрабатывает хорошо. Все режимы, все полностью очень хорошо и красиво. Но э, все-таки нам интересен вопрос. Ее динамические характеристики. Итак у нас режим газ. Так, мы сейчас немножко ускоримся, посмотрим, как она себя ведет. То есть вы все сможете понаблюдать на набор скорости автомобиля непосредственно на газе. Итак, поехали. абсолютно уверенно, абсолютно четко. Автомобиль едет, никаких вопросов. Идентично бензину. Но чтобы, скажем так, эти сомнения развеять, мы проедем чуть-чуть на бензине. Это даже другое место, мы облегчим э, задачу, то есть э, у нас чуть-чуть будут сборки. Включаем бензин. Переход идеальный, может мотор не шелохнется. И проедем немного бензина. Так, можно, я думаю, ехать. Это был бензин. Итак, мы увидели то, что абсолютно идентичный разгон. Включаем газ на бензине и на газе то есть у нас отсутствует абсолютно потеря мощности, как многие привыкли говорить, э, на газе машина не едет, какие-то проблемы это автомобиль непосредственно брызгает клоноры, турбо он едет на газе, прекрасно себя чувствует э, значит, что хочется отдельно отметить по автомобиле, неплохая машинка хоть бы в отдыхом, но все-таки Audi это бренд, поэтому она тихая, сбитая по салону не скрипа, ничего мы не слышим приятно работает, то есть коробка хорошо отрабатывает вообще. То есть, идеальный вариант. Теперь как бы она будет экономить вам около 130 гривен на 100 км пробега. Это очень большой результат, я считаю. И поэтому вы порядка 130 тысяч, 140 сэкономите за 100 тысяч пробега. То есть это довольно-таки прибавка к бюджету вашему очень даже хорошая. Также вы получаете трехлетнюю гарантию от компании Псерезгаз Харьков. И корректно работающий ваш непосредственный впрыск Если хотите, чтобы непосредственный впрыск также работал корректно на вашем автомобиле на газе То ждем вас в компании vip из ГАЗ Харьков Всем спасибо!